лесу родилась елочка, в лесу она росла. Не надо, не пой. А почему? По-моему, отлично получается. Ошибся. А вот сейчас и спросим у настоящих профессионалов. Сегодня мы находимся в продюсерском центре народных артистов Беларуси Едвиги Поплавской и Александра Тихановича. При нем здесь находится вокальная студия «Белый парус», куда приходят заниматься молодые вокалисты. Она уже существует более 30 лет. Вот лично для меня это мой второй дом, потому что практически, вот особенно прежде, я здесь и днем, и ночью. Этот центр очень важен для нашей героини, поэтому необходимо сделать все экологично, безопасно и красиво. Именно эта комната, это не зона отдыха у нас была. Это сейчас, учитывая то, что у нас детская студия, приходят дети и родители, поэтому они могут, пока педагоги занимаются с детьми, родители могут комфортно сидеть, ждать детей, чтобы было уютно, тепло, кофе, чай. Сейчас, когда мы знаем, что артистка хочет видеть, можем приступать к составлению дизайн-проекта. Здравствуйте, меня зовут Алена, я подготовила вам дизайн-проект. Ну что ж, Алена, конечно, очень интересно, и поэтому давайте перейдем уже к каким-то более конкретным вещам. Изучив все ваши пожелания, мы учли и оставим цвет стен, который у вас есть, но немножечко его освежим, добавим чуть-чуть тона, да, чтобы он смотрелся более выигрышным. Еще мы разделим ваше помещение на две зоны. Это будет зона ожидания и зона, скажем, приема ваших посетителей, да, где могут посидеть, кто-то порисовать, либо кто-то выпить чашечку кофе. Поставим новый стол, там обязательно предусмотрим ящички для хранения, и в маленьком журнальном столике тоже сделаем полочки, чтобы можно было какой-то декор положить туда. И, естественно, это разгрузит наше помещение от шкафов. Приступайте к работе. И желаю успехов, и чтобы мы потом все вместе радовались. Рабочие начали со стен. В качестве финишной отделки героиня выбрала покраску. Однако для начала работ нужно подготовить поверхность и убедиться, что в ней нет никаких повреждений. Когда мы пришли в это помещение, мы обнаружили здесь большое количество картин, и, соответственно, при демонтаже мы увидели много отверстий. Мы приняли решение взять гипсовую шпаклевку и аккуратненько это все дело зашпаклевать. После этих работ стена была загрунтована, а потом уже нанесена краска. Так как стена фактурная, ее наносили с помощью специального валика. Он имеет большое количество ворса. Для этого была выбрана акриловая краска Cabe Perfecta компании Эталон Фарб. Краска хорошо к применению именно фактурных поверхностей. Самое большое преимущество таких материалов – экологичность. Кроме того, красящее вещество не содержит токсичных веществ. Это позволяет применять его при отделке жилых комнат, кухонь и помещений с высокой проходимостью. После нанесения 2 слоев материала данной краски мы получаем суперматовую поверхность. Материал наносится на основание в 2 слоя с помощью кисти, валика или напылением, а время высыхания составляет примерно 3 часа. В зоне ожидания также расположились диванчик с журнальным столиком. Он выполнен из ДСП. Отлично вписался сюда этот столик. Он выглядит очень стильно, в стиле хай-тек. Расскажите, пожалуйста, из чего сделан этот стол? Каким образом он делался? Потому что я знаю, что он делался по индивидуальному плану. Стол очень легкий, потому что он выполнен из ДСП. Также этот стол можно было бы сделать и из искусственного камня. Он очень прочный, долговечный и экологичный, что немаловажно. Поскольку он белого цвета, мало ли какие-то пятна или царапины, как можно опять его привести в порядок? Уход как за таким столом, так и за столом, выполненным из искусственного камня, очень прост. Можно просто протереть его с помощью тряпки. Акрил, как и ДСП, легкий материал, поэтому такой же столик из натурального камня будет в 2 раза тяжелее. А также поверхность всегда будет оставаться приятной и теплой на ощупь. Столик симпатичный, радует глаз. И, конечно, важно, чтобы он приносил пользу. И когда вот этих 2 момента в сочетании, в гармонии, тогда... С помощью акрила и ДСП можно воплотить в жизнь различные варианты столов. Большое количество дизайнерских примеров можно найти на сайте компании Starstone.
Окна – один из главных элементов дома. Люди рассчитывают, что новые изделия долго будут служить верой и правдой своему владельцу. Чтобы сделать правильный выбор еще перед покупкой, важно изучить продукт и удостовериться в его качестве. Этим мы и займемся в шоуруме компании «Окна Панорама». За последние несколько лет в оконной отрасли произошли большие изменения. Окна стали привлекательнее, технологичнее, функциональнее. Здесь люди смогут сравнить полноразмерные пластиковые, деревянные и алюминиевые конструкции, оценить их внешний вид, принцип работы и получить подробную консультацию специалистов. В шоуруме представлены наши уникальные разработки. Это серия окон Альбиносы, абсолютно белые пластиковые окна. И новинка этого года – окна серии «Темная ночь», которая состоит исключительно из темных элементов. Кроме того, сейчас очень популярны и цветные модели. Можно подобрать любой оттенок, от классических деревянных текстур до насыщенных современных тонов. За характер окна в большей степени отвечает стеклопакет. Мы используем продукцию торговой марки «Максифон». На офисе представлены все образцы стекла, можно подобрать подходящий вариант в зависимости от потребностей клиента. А если вы предпочитаете алюминиевые или деревянные конструкции, можно прийти, потрогать и оценить текстуру, представить, как они будут смотреться в интерьере дома. Также здесь представлены системы для остекления больших проемов, например, выход на террасу. У каждой из этих систем есть свои особенности и принципы работы. Еще один плюс подбора окон в шоуруме – возможность выбора фурнитуры. Открывая и закрывая их, можно выбрать тот вариант, которым удобно пользоваться именно вам. Но все же вернемся к другим советам по ремонту. Для того, чтобы в помещении потолок и стены были ровные, нужно правильно их подготовить. Для этого мы пригласили нашего специалиста. Он расскажет про все этапы более подробно. Для выравнивания потолков отлично подойдет наша штукатурка Белгипс Машин. Наносится она штукатурной станцией. Перед тем, как начать работы непосредственно со штукатурной смесью, необходима подготовка рабочей плоскости. Она заключается в очистке от всех загрязнений, удалении старого покрытия и грунтовании. Грунтовка является обязательной, так как существенно улучшает адгезию поверхности. Гипсовая штукатурка цементная отличается, во-первых, легкостью своей, почти в 2 раза легче, сокращается время работы. Гипс по своей природе – пористый материал. При попадании воды на слой штукатурки отделка просто просохнет и не будет трескаться. После нанесения штукатурку мы разравниваем, подрезаем. Для смачивания поверхности используем губчатую терку. Если необходима идеально гладкая поверхность, после нее используют широкий шпатель. Через сутки процедуру повторяют. После такой обработки дополнительное шпатлевание уже не требуется. В зависимости от толщины нанесения штукатурка высыхает от 4 до 7 дней. Для того, чтобы вход в здание выглядел хорошо, нужно позаботиться о его внешнем виде. Поэтому сейчас наш специалист расскажет о том, как это сделать более подробно. Хороший материал сейчас считается тротуарная плитка. Она хорошо используется для ландшафтного дизайна. Для изготовления используются песок, цемент и вода. Это безопасные материалы как для человека, так и для окружающей среды. Однако погода на нее не влияет. Вся вода уходит в швы между плитками. А еще под воздействием высоких температур она не выделяет ядовитых газов. С точки зрения экологии плитка превосходит асфальт и натуральные материалы. Использование камня может грозить повышенным радиационным фоном. А тротуарная плитка не подвержена воздействию ни солнечной, ни глубинной радиации. Большой выбор такого материала можно найти на сайте sls.by. Но я думаю, все-таки один недостаток у плитки есть. Это очень сложный выбор, потому что существует большое количество и цветов, и фактур. Я думаю, что вам удастся сделать выбор быстро. В небольшом помещении, таком как у нашей героини, необходимо грамотно организовать места для хранения предметов. Расскажите, пожалуйста, более подробно, из какого материала сделан этот стол, как за ним ухаживать, какие-то характеристики, например. Экологичная европлита австрийского производства. Материал изготовлен на основе натуральной древесины. Он не боится горячих температур. Так на стол можно поставить спокойно кружку горячего чая или кофе. Очень просто ухаживать за столом.
Достаточно обычной влажной тряпки, либо можно использовать специальную чистящую пену для столов. Большим преимуществом этого стола являются выдвижные ящики, в которых можно хранить различные как мелкие, так и не очень вещи. Выдвижные ящики – это очень удобно. Здесь можно хранить все необходимое для работы. Такой стол зонирует помещение, выделяя рабочую зону. Необычная столешница придает ему немного оригинальности. Такую и многие другие модели можно найти в доме мебели Свислочь. Радует то, что этот стол очень хорошо сюда вписался. Благодаря этому столу освободилось пространство. По цвету мне он очень нравится. Он какой-то такой солнечный и теплый. Очень хорошее качество над древесиной. Хочется облокотиться и хочется вот так вот прикоснуться. Знаете, вот как к живому дереву. А для финального оформления очень важны яркие акценты, трендовые аксессуары и небольшие детали. Поэтому мы обратились к управляющей магазинов «Дом Декор», чтобы она помогла нам в этом. У нас снова заканчивается ремонт в нашем интерьере, и мы снова обращаемся к тебе за помощью в выборе декора. Привязываясь к тематике названия студии, смотри, такая вот прикольная, на мой взгляд, коралл, конечно же, не натуральная, мы же за природу. Но мне кажется, она неплохо дополнит интерьер, она очень такая на ощупь, как натуральная. И смотри, вот кораблик классный, он, мне кажется, вообще подойдет. Смотри, какое интересное исполнение. Крючочки, все как натуральное, парус сшит вручную. Потом смотри, вот такие штуки классные. Это сейчас модная тенденция в декоре интерьера и сада. Это металлические конструкции такие вот разного вида. Супер, я думаю, мы снова подберем что-то очень красивое, которое идеально впишется прям в наш интерьер. С ремонтом мы закончили, осталось узнать, что об этом думает наша героиня. Честно скажу, когда я после ремонта зашла сюда, сразу ощущение света, чистоты, просто хочется улыбаться. Стол замечательный, он принесет свою пользу, так что все прекрасно. Спасибо. Героиня рада, а это значит, еще один ремонт удачно завершен. С вами была программа «Идеальный ремонт». Увидимся на следующей неделе.